Територія цієї країни не дотягує й до Харківської області, та й населення в десятеро менше, ніж в Україні. Та, попри свої невеликі розміри, вона має чим пишатися і чим здивувати: природа, клімат, килими і національна кухня, вірменія країна, де у різних районах люди навіть посміхаються по-різному. Сегодня у программы. Усюды доброе, а вдома дома найкраще. Вот я вернулся. Статус у прекраси. На головном уборе вот эти монеты. Это говорит о том, что у нее богатый муж. Литопис у визирунку. Все цветы, мы можем разговаривать с ними и целый наш кабри. Усюды добре, а вдома дома найкраще. Витаю из Иривана, дорогие украинцы. Меня зовут врач Асланян. Родился я в Ереване. тяжелые годы, в 90-е годы, когда рушился Советский Союз, в Армении э, начался конфликт армяно-азербайджанский. Было очень трудно. Ни света, ни газа, блокада, война. Карабахская. Я покинул мою страну, поехал во Францию на постоянное жительство. Жил я там, в Марселе, больше семи лет и как-то в один прекрасный день решил вернуться в Армению. Хотел, чтобы все армяне вернулись в Армению, чтобы строить красивую нашу Армению, независимую Армению, поскольку у нас 7-миллионная армянская диаспора, которая проживает за рубежом, в два раза больше, чем в Армении. Вот я вернулся и уже пару лет как создал свой бизнес. Пользуясь случаем, хочу пригласить всех украинцев, нашего братского народа, в Армению. Посетите Армению, проведите ваши каникулы здесь, отпуски здесь. Это красивая страна, где вас любят, где вас ждут. гостеприимная, солнечная. Роши на хулови. Я Арфине, хочу немного рассказать о наших костюмах. Вот это костюм э, из региона Банбас. Э, вот это традицион, традиционный фартук, на который вышивка называемая хачкар. У нас есть стилизованная одежда, тоже из региона Бан прака Это нарисованный фартук украшения сделаны из серебра и золота. Украшения олицетворяют статус женщины. Вот здесь вы можете увидеть на головном уборе вот эти монеты и еще украшения. Это говорит о том, что у нее богатый муж. Да. У меня тоже муж Камни на украшениях оберегают от слова глаза женщины от региона зависеть какое украшение на женщин. Фартуки и поезд носили замужные женщины. Потому что они всю жизнь это изготавливали эти фартуки для того, чтобы надевать, когда выходит замуж. Это традиция у нас в Армении. Когда одно гор с цветами, тогда означает то, что эта девушка не замужная. Здравствуйте! Я играю армянский народный инструмент канон. Меня зовут Анаида Тушян. Это инструмент армянский, а, восточный инструмент. Восточного канона есть четверть стана, а у нас только половина. Как э, пианино у нас. Гор. Гор, Гор, Гор играет восточный инструмент уд, но его стиль игры армянский. У візерунку кажуть, що англійський король Генріх, VIII, який знався на східних килимах, найбільше шанував саме вірменські, та й не він один. Ці килими справжні витвори мистецтва. Вони прикрашали палаци правителів різних країн. Ткати на цих землях почали ще в дохристиянську епоху. Був час, коли їх виготовляли ледь не в кожній вірменській родині. Ними покривали підлогу, прикрашали стіни, збирали на посаг нареченої. Легенди й таємниці історії вірменського народу виткані у килимових візерунках. День добрий. Мене зовут Леонід, Я директор фірми Мегілянка Карпет». Археологи нашли отрывки ковров. По анализу показали, что они были производены в 13-13 век, еще до нашей эры. Об этом еще написал и немецкий профессор Ганцор, Еще он о пазирике написал, который нашли в гробнице. Ковер называется пазирик. Он был вязан до нашей эры в 4-5 веке. Это армянский ковер потому что узли, старые армянские двойные узли, те, которые сейчас мы делаем ковры. Один из очень старых дизайнов, которые армяне делают. Называется Ханзореск. Ханзореск – это село, в котором находится в Южной Армении Вообще-то ковры по регионам большинство называются. Вот один из старых ковров. Мы его не реставрировали обдуманно, потому что его старость очень хорошо видна на этом ковре. Называется Сиван. Ему будет 150-160 лет. Вот этот ковер вязали в 20 начале 20-х годов, когда у нас произошла большевистская революция. У видіті самі серпімолет, красна звезда. Ну, це очень хороший кав'юр, в тому сміслі, що наша історії. Доброго дня! Мене звати Джульєта. Я працюю в Мегерян Карпет – ткалею. Візерунки, які ми вибираємо, різні. А оцей, що зараз робимо, дракон це дуже старий дизайн, п'яте, сьоме століття. Дракон символізує боротьбу добра і зла. Я почала ткати з шести років, бабця навчила, і ось уже понад 50 років займаюся цією справою. Це не робота для мене, це мистецтво, тому що усе це в наших генах. Тысячу у нас на душе, мы вплетаем у нашей калемы. Доброго дня! Я работаю ткачкой. Сейчас я покажу вам, как мы делаем узелок. Это армянский двойной узелок. На один квадратный метр я одна делаю 30-40 дней. Вот здесь цветы. Разний. Ну, може, розгадаємо с ними і цели наш шкафу. Очень ціне. Добрий день. Мене звати папки. Я вам покажу, як ми стрижемо килими. Спочатку їх миємо, потім прочісуємо. Знімаємо залишки. І після цього стрижемо. Робимо так 4-5 разів. Всю технологию поменяли мы красили химическими красителями сейчас красим натуральными красителями это цветок бессмертник вот такой желтый цвет красим это гранатовая кожура вот такого цвета табачного цвета пашцы красим. Ну, я вам сейчас представлю наш коврик, посвященный столетию значит, геноцида армян в Турции, Западной Армении, который произошел в 1915 году. Здесь вешний огонь. это наш гора, сигал гора. гора. Значит, здесь изображен еще цветок незабудка. Это как память к геноциду. И здесь на трех языках написано, значит, помню и требую. Эти ковры в основном будем дарить нашим гостям, которые приедут на столетие геноцида. У Арарату. Меня зовут Карина Нерсисян, по образованию я филолог, экскурсоводом работаю. Несмотря на протесты Москвы, на запреты Москвы, на холме был установлен памятник, посвященный полутора миллионам армян, которые стали жертвами первого геноцида 20 века. Это был долгий и длительный процесс, который начала Османская Турция в 1895 году. Уже было уничтожено более 300 тысяч армян. А в 1915 году Младотур начали резню и депортацию армян в пустыню Дерзор. О геноциде так открытым текстом уже начали говорить после 90-х годов. Меня зовут Ашот Джазан. Я сопредседатель этого медиафорума у подножия Рад». В этом году форум посвящен столетию геноцида, вот этой, ну, такой, скажем, дат, даты, mm -hmm. которая в крови каждого армянина. У армян вообще несколько вещей, которые в генетическом ходе. Это гора да? это армянская церковь, это язык и это память. Память жертв нации. Вот эти вещи, когда у армян есть, и они не специально культивируются. Они просто как-то передаются из поколения в поколение. Добрый день, уважаемые украинцы! Я из Армении у меня и два дедушки и бабушки, они из западной Армении, то есть они беженцы из своей родины, когда произошел геноцид. Дедушки не осталось никого, кроме собственного брата. Они оба попали в американскую в американский детдом, и так они видели. Ну, конечно, потом они уже выбились, как сказать, в люди, стали знаменитыми и так далее. Но они все сами рассказали, как произошел геноцид. Так что вряд ли найдется кто-нибудь в Армении, который вот не имеет родственника или прямого или двоюродного, который не пострадал от геноцида. В основном резали семьи и спасались один или два человека. А так как тогда армянская семья, средняя армянская семья состояла из 10-15 человек, представляете, вот какое число просто выжило тогда. То есть отношения, скажем, с той же самой Турцией у нас есть как бы. То есть люди идут туда по туристическим путевкам, отдыхают, они сюда приезжают и так далее. А то, что чтобы было какое-нибудь официальное дипломатическое отношение, остается самая малость. Признание Турции геноцида армян. из города Раздана Катайской губернии Армении. Мы пришли почтить память геноцида армян. Каждый год мы приезжаем. Память о погибшем чтят все, как маленькие, с детского сада и взрослые. Меня зовут Махита. Я из Армении. Мне 8 лет. Я сам сделала эту незабудку, чтобы не забыть. Мама и папа, и бабушка, дедушкой. Рассказывали мне о геноцине. Я хочу, чтобы мы все были вместе. Я хочу мир.